Вы знаете, как говорят мои друзья, я замужем за работой. Вот работа для меня все. Плюс ко всему я еще чуть-чуть как бы люблю заниматься оформлением, декором. Да? И если там пришла новая мысль, я могу не спать, я вот это вот ваяю, мне все это интересно. А набираюсь позитива, будем так говорить, потому что батарейка садится, да, ее нужно наполнять. Это общение с детьми. Вот правда говорят, чем больше ты с детьми общаешься, тем больше ты молодеешь. Если ты отдаешь в зал, да, позитив, и когда в конце вечера тебе аплодируют, и я вижу вот позитивные отзывы от заказчиков, вот это вот наполнение моей батарейки. Я люблю отдать, но люблю, когда мне немножко чего-то дают. А так позитивом, наполнением, просмотр кинокомедий, самых добрых, самых позитивных, которые ты видел в детстве, ну немножко и современных. Все больше нигде позитива не набираюсь. Общение с коллегами, но они бывают очень редко. То есть если где-то поехал, ты набрался чего-то нового, позитивных эмоций, потому что на мастер-классах бывают и выступления коллективов, когда ты смотришь и наполняешься вот тем драйвом, который там происходит. А так это только вот общение с детьми, наверное, больше всего с детками. Они непосредственные, позитивные, веселые. И знаете, искренние. Если ему не нравится, он говорит, мне это не нравится. А если ты видишь, как они танцуют, и я танцую вместе с ними и прыгаю, и я от этого вот получаю непосредственно вот истинный кайф, вот это вот общение с детками.